Продвинетесь до окраины, сообщите. Услышал. Отсюда никого. Никого. А вот тут хуёвая. Почему? Закладывайся За вот здесь. Ну. Можно сегодня говорить, что взятие Маринки под контроль деморализовало сепаратистов? Вы говорите, что Леопарх якісь розмови. Про что можно говорить? И насколько для них была важна Маринка? Маринка воспринималась как ключевой опорный пункт. Во-первых, с района Маринки постоянно работала артиллерия сепаратистов. Теперь ее негде разворачивать, и теперь радиус поражения оттянулся на многие километры. То есть уже многие э, украинские войска и города, которые вчера находились под ударом, теперь находятся в безопасности. Во-вторых, Маринка это ворота в э, район э, Трудовской и э, Петровку, по большому счету. Они взяты. И наступали… ну, сепаратисты понимают, что они уже находятся в половину, э, наполовину в окружении. Конечно, это. Возможность флангового обхода всегда крайне негативно влияет на солдата. Любого, даже самого дисциплинированного. Действительно, Гиркин кинул весь артиллерийский резерв, то есть все грады, которые у него на тот момент были, кинул именно под Маринку. Действительно, он кинул туда достаточно ударные части для того, чтобы организовать засаду. То и другое не помогло. Не глядя ни на что, под ураганным огнем, под градом, под минометами. Под снайперами батальон шел вперед, даже когда выбыл из строя один танк 51-й бригады, когда остановилась БМП э, по причине поломки, когда количество техники уменьшилось таким образом в два раза. Вот. Батальон шел вперед. В Маринке мы даже собак спасали. Слава Богу, в Маринке не, э, некого, кроме собак, было. Мы вам покажем маринскую овчарку. Некого, кроме собак, было спасать. Все местные жители... Э, поголовно бежали. Ну, уже блоки, все есть, у меня так, как только мы туда выйдем, всеми группами, вот, отсюда, вот тот 5103, да, ну, ты его который вы сегодня приехали, сюда, да? они перемещаются вот сюда, полностью закрепляются. И получится здесь территориалы, здесь этот, и здесь на трассе тоже есть, получается мы отрезаем а ну, от в... шахты, от в... шахты получается и терриконов ну, большинство остается в нашей бля, бля, да, в в бля, бля, уже зоне и... получается. А бля, а а а это это вот вот, вот, вот эту зону сейчас... Хорошо, Саня, зайдите, прочёсывайте, Какие вопросы, блядь? А ну сзади. занимайтесь, ё-моё, вы не знаете, у Я не думаю, что акция заранее пострадала. Батальон как-то пострадал от этого во время боя. Но, честно, у меня осталось годливое впечатление обо всем этом. И батальон пострадал в моральном плане. В том плане, что ребята, которые совершили подвиг, обсуждались с людьми, которые к этому всему не имеют ровным счетом никакого отношения, не имели права ценить. Если они хотели играться в свои политические игрища, то надо было не вспоминать батальон Азов, а тем более погибших и раненых. Вы имеете в виду Филатова? Или... Я имею в виду и ту, и мест? другую сторону, да. Я имею в виду и ту, и другую сторону непосредственно. Потому что действительно, благодаря их, в кавычках, благодаря их отвратительному вот этому Отвратительной ссоре, вылившейся, вылившейся в интернет, победа ну, одно то, что удалось не просто пережить засаду, а нанести ей полное поражение, разгромить засадную группу это как бы уже достаточно уникальное явление. Вот. Было превращено чуть ли не вот в некое поражение. У нас множество ребят. Вся, вся Европа представлена: от юга, от греков и итальянцев до Скандинавии и Ирландии, по большому счету. Вот благодаря этим ребятам, которые принесли свой опыт, и мы не ленились. Активно не рыли окопы, активно тренировались в это время. Выучка батальона достаточно высока. Какую роль мы играем в наступлении? Фактически в армии сейчас проблема с качественной пехотой. А для взятия города нужна не столько бронетехника, сколько, сколько собственно говоря, качественный пехотинец и штурмовик. Мы представляем из себя легкопехотное подразделение. Которая выполняет роль штурмовиков, как у противника много крупного калибра. И Наша задача подойти под прикрытием брони вплотную в город и там уже в плотном огневом контакте его зачистить. Если будет действительно бой за Донецк, войск, скорее всего, в этом случае пойдет. Однозначно, вперёд, да? однозначно. Вперед в... пойдут в первую очередь добровольческие батальоны. Это mm -hmm. 100%. Mm -hmm. Это приведет к гуманитарной катастрофе. Прямой лобовой штурм Донецка. Я думаю, что Донецк будет взят кольцо и будет постепенно улучшаться через то, что террористы перестанут получать пополнение и восполнять свои боеприпасы. Со временем их боеспособность идет к нулю. И тогда уже его можно будет зачистить с, минимальным, с минимальными потерями. Это наш город. Мы не Россия в Чечне, мы не воспринимаем это как чужую территорию, как вражескую территорию. И ну, мы не можем вести себя так, как, скажем, вели бы себя, ведя там войну на территории России. <говорит> Их, э, ну. Хотите верьте, хотите нет, это подарки украинских граждан. Министерство внутренних дел считает, что это нам не нужно. Что это тяжелое оружие. Тут, вот тут все, все бы Откуда четвертый БРДМ был? Подари. Не знаешь, подарили. А что, это комп... Еще что это у нас компьютер? Это БРДМ. БРДМ? Да. А это? Это все БРДМ. Это крайне легкая бронированная да. машина. Mm -hmm. вот. Но между тем, как бы, это подарки украинцев. Правительство стесняется нас таким, хотя бы таким, угу, угу, угу. обеспечивать. То есть люди просто поезжают люди да. его и сами купили? Нет, люди покупают, привозят на платформах, выгружают, готовят эту технику к эксплуатации предварительно. Привозят там катера, машины, десятки тонн еды, вооружение. Вы покупаете, например, с тех денег, которые Аваков вам перечисляют? Нет, нам перечисляют только зарплату. Это факт. Да. Это действительно правда. Только, к сожалению, количество людей, которые получают зарплату, в два раза меньше официально, чем число участников батальона. Потому что многих ребят не хотят по разным причинам регистрировать. Поэтому они вас во воюют. Вот наш брат Балаган, он был погибшим. Он не был официально членом батальона. Он не был бы участником АТО в случае тяжелого ранения. Он воюет на свой страх и риск. Первые два месяца никто из нас, ни один из офицеров не был членом АТО, и мы воевали точно так же на такие же. Mm -hmm. Делаю все сейчас, чтобы ребят все-таки зарегистрировали. Mm -hmm. Я знаю, что мы победим, что мы вернем Крым mm -hmm. э и создадим великую украинскую державу. Но э я точно так же знаю, что в ближайшем в тактической перспективе потому что все это все будет, будет не очень... скоро. Было бы очень оптимистично и отлично, если бы это все закончилось к Новому году. Угу, угу, угу. Ну и то, что значит все. Закончится острая и открытая фаза конфликта. Она перейдет угу. в партизанско террористическую войну. В угу. этом можно не сомневаться, угу. которая продлится еще какое-то время. Угу. Но вот острая фаза, такая вот захватом городов, контролем территории ДНР и так далее, она, конечно, пройдет. Может быть, к Новому году. Я скорее думаю, что... 10-12 месяцев от данного времени. Тут я сплюку вас с хоптем, и часто ты на не после этого и ты в милицию, чтобы там с рейдами вычищаться было потребно свежее округ. Ваше вставление как после окончания фронта. Как превозмените страну? Я верю в то, что без изменения в стране, полного обновления страны, все, что делают эти ребята, бессмысленно. Потому что во всем виновата не Россия, а наша внутренняя, внутренняя слабость и наша внутренняя траковая опухоль, которым является по большому счету государственный аппарат, бюрократический аппарат силовых структур, все это привело к слабости. А слабость всегда приводит к тому, что приходит кто-то, кто